ветерок, ветерок. Вот столик. Так, где костерок? Вот костерок. Варю картошку в мундире. Приедет мой рыбак, а может быть вовремя не приедет. Ну что ж, картошечка с рыбкой. А здесь у меня жерешата. Жарятся. Они румяные. Вот они жерешата. Ну что ж. Все замечательно. Мне очень нравится, я довольна. Но сегодня не очень рыбка утром. Утром нас порадовала. Но думаю, что к вечеру отец все-таки сонника добудет. Где же Зоя? Зои не вижу. Отсвечивает. Темновато. Ну ладно, пойду переворачивать.